Якийсь е, відрізок життя, і він каже, що час рождатися і час вмирати. І сьогодні ми розмірковуємо, що Різдво – це початок, початок служіння Ісуса Христа. Він народився і Він віддав своє життя за кожного з нас, щоб ми сьогодні щоб мали спасіння. І давайте ми відкроємо перше містописання, це перше Іоанна, і ми більше будемо сьогодні працювати з посланням та Євангелієм Іоанна. Знаєте чому? Тому що це був найулюбленіший учень Ісуса Христа. І він щось отримав таке, що інші не могли навіть так написати Євангеліє, як він написав, і послання, які він давав, інші не змогли. Тому що у кожного, у кожного учня був свій погляд на те, що відбувалося, на те, що він бачив. Але коли ти дуже близько до Бога, коли ти отак так от рядишком з Ним, Знаєш, ти знаєш його по-іншому. Коли, коли е, друзі наші, да? і коли ти дуже ну, близько знаєш їх, я знаю, що хтось їх теж знає. Но так як ти їх знаєш, ніхто не знає. Чому? Тому що ти близько до них. Як близько? Ти, ти десь маєш. Е, Якесь участя, якісь участя да? в їхньому житті, в їхніх перешкодах. І тому ти знаєш їх ну, набагато е, ліпше, ніж знають їх інші. Тому і Іоанн він знав і його послання, вони всі наповнені любов'ю. Всі наповнені любов'ю. І ви знаєте, ми були на заняттях вчора. І Петро, він казав, що да, що всі нам даровано потрібно для життя та благочестя, да, через познання Господа нашого Ісуса Христа, і Он він, він каже, що покажіть вашій вірі да, добродетель, да, добрі справи. Да. І далі він каже далі, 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 і він завершається і братолюб'я, а братолюбі любов. то есть вин финишует любовью, да, то есть финиш такой, да, он приходит как на финиш, да, и говорит любовь, а Иоанн начинает все с любви, а он все начинает с любви. И он начинает с любви. Почему? Потому что Петр смотрел практично, дайте, как э, человек, который был практичнее в каких-то вещах. А Иоанн смотрел по-другому. И он начинал с любви, и потом говорил все остальные вещи. Если имеете любовь, будете все иметь. А Петр говорит, начни с этого, с этого, и в этом ты дойдешь до братолюбия, а с братолюбия уже любовь у тебя будет. а что ты сделаешь? Ничего не сделаешь. Нехай Любов покриває мене. Амінь. 1 Іоанна, 4 розділ з 9 по 13 вірш ми будемо читати. Отак Бог. 1 Іоанна, 4 розділ. Не 1 Іоанна, це послання. послання. 1 Іоанна, не Євангелія, не, не, не а іменно послання. Отак от Бог виявив до нас любов. І Він каже: отак от Бог виявив до нас любов свою. Він що зробив? Послав єдиного сина в світ, щоб через кого? Через нього ми дістали що життя. Через нього ми тільки можемо отримати життя. Життя це, знаєте, що таке життя. Життя каже, живу, я живу. Ти відчуваєш, коли приходить таке відчуття, що ти мертвий просто, коли немає Бога в твоєму житті, і ти такий мертвий. Я хочу тебе сказати, що коли ти відчуваєш смерть, коли ти відчуваєш застой якийсь, я хочу тебе ще і ще раз сказати: тобі, тобі потрібен Ісус Христос. Бо в ньому життя, в ньому життя. Алелюя. І ми будемо читати до 13-го вірша. І далі 10-й, да, щоб я вже читав в тому перевез. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога. Любов не в твоїй любові. І ти думаєш, що може, може я не так люблю Бога. Слушай, ти не зможеш його любити так, як він тебе любить. І тому він каже: не в тому справа. Нам тільки треба приймати його любов, навчитися довіряти Його любові. І Він говорить: справжня любов не в тому, що ти любиш його, чи я люблю його, а в тому, що він полюбив нас і послав свого сина, щоб жертву, щоби спокотувати гріхи наші. тоже забрать грехи наши, исцелить нас от грехов, от ошибок. Они покрывают наши, да, искупляют, они, они покрывают. Он своим телом покрыл тебя и меня. И Он пришел в этот мир. Он подтвердил эту любовь, потому что Он послал Своего Сына. Рождество – это пришествие Сына. В началі було слово і слово було у Бога. Амінь. А ми ще Давайте любі друзі мої, Як Бог виявив таку любов до нас, то ми маємо що робити? Любити один одного. І далі ми будемо читати. Він каже, що ніхто ніколи не бачив як у Бога. Але якщо ми любимо один одного, то Бог живе в нас, і любов Його в нас удосконалюється. Він каже: дивися, брат і сестра, що ніхто не бачив Бога. Ну коли ми побачили Бога, коли ми побачили Ісуса, бо Він став плотью, Він одягся в ці шати, і Він став і Він жив серед нас. І Він ходив, Він селяв. Все, що Він робив, Це Він робив, показуючи кожному з нас, що Він любить кожного з нас. Амінь. Щоб ми зрозуміли і довірили цьому. Амінь. Тому що його любов більше, ніж наша любов. Отак От і ми розпознаємо, що живемо в Бозі, і Він у нас. Бо дав він нам Духа Святого. Амінь. Тобто як ми розпознаємо, що я в Богі, а Він в мені, як? Що ми маємо любов? Я хочу тобі сказати, брати і сестра, коли ти дивишся на брата чи сестру і думаєш, ну достатньо, і він тебе роздражає. Может, жена тебя, может, муж тебя раздражает, дети, я не знаю. Я хочу тебе сказать, тебе нужен Иисус. Тебе нужен Иисус. Ты не сможешь любить, тебе нужен Иисус. Ты вышел за пределы Его, ты уже не в Нем, ты вышел из Него. Ты вышел просто из Него. Тебе нужно вернуться в Него. И что мы делаем каждый раз, когда мы возвращаемся к Нему? Мы возвращаемся к Его Слову. Аминь. Иоанна, Евангелие от Иоанна, теперь мы будем читать с 1 по 5 стих, с 1 по 5 вирш, Евангелие, да, сейчас теперь Евангелие Иоанна, 1 глава, и он начинает, и он говорит, что, что с чего все началось, І він каже, що до існування світу було слово, і слово було з Богом, і слово було що Бог. Той, хто був словом, був з Богом спокон віку. Він каже об Ісусі Христі, що Він був разом, бо Слово Боже, воно одноціле це Бог, Отець і Син і Дух Святий Амінь. І він каже, все було, що створено через нього, і ніщо не було створено без нього. Все, що ми бачимо, все створено Ісусом. І створено не просто Ісусом, а створено для нього. Слушай, подивися на сусіда Своєго. Знаєш, ким Он создан Словом Божим Он создан Словом Божим. И иногда ты думаешь, ну я для себя, как бы пож...» Бог говорит, ты создан им и для него, им и для него. В еврейском переводе сказано, что когда Бог вдыхнул, да, э, дыхание жизни, когда сотворил Адама первого, и он вдул дыхание жизни, там такое слово стоит, что он пропел его жизнь, не просто вдыхнул, а это была песня песня, и хорошая песня была. Бог пропел его жизнь. Своим словом он вдохнул дыхание жизни в него. Я хочу тебе сказать, брат и сестра, Бог пропел твою жизнь. И иногда, когда тебе кажется, что то не в унисон я живу, тебе просто нужно настроиться на ритм Божий. Тебе нужно настроиться на волну Божию, на Слово Божие. Почему? Потому что Почему я говорю, мы сегодня пели, что Его Слово, что хлеб для нас. Аминь. И он говорит, смотрите, а он обращает внимание сначала на Слово. Я говорю, все было сотворено им и через него, и для него все было сотворено. И мы еще до пятого стиха прочтем. Четвертый стих. В нем было еще життя, и воно было еще Для людей. Алелую! Життя і світло. Все, що тобі потрібно. Коли нічого не розумієш і темінь в твоєму житті, тобі потрібно слово, слово світильник. Далі як Світ... Да, стезі мої. Слово світильник. Тож, ти? Иногда мы непонятно, непонятно в жизни. И мы начинаем, что искать, какие-то фонарики непонятные, которым садятся батарейки. Но Бог говорит: тебе нужно мое слово. Оно зажгет тебя. Оно даст тебе надежду жить. И у венка же светло, сяя в питьми, и тыряво еще не сдолало светло Аллилуйя! вы знаете еще? у белого есть семь оттенков. То есть нам кажется иногда, что белый цвет, он, но есть семь оттенков белого. А у черного есть оттенки? У черного... Но! Я не за серое не говорю, за черное. Вот у черного цвета нету оттенков. Он черный есть черное. Все остальные цвета имеют оттенки. Но черный он не имеет никаких оттенков. Вы знаете, зло, оно не имеет вообще никаких оттенков. Оно просто зло. Нема такого доброго зла. Может быть, иногда такого безопасного зла. Зло есть зло, грех есть грех. Но он говорит, что когда свет светит, тьма, что не могла его объять. Давайте теперь мы 14 стих прочтем. 14 стих. І слово стало, що людиною оселилося де серед нас, і ми бачили його божественну велич, велич єдиного Сина Отця Свого. Він був сповнений благодаті і правди. Халілуя! Оце слово, котре соткало тебе в утробі матері, воно що? Воно стало само. Одягл ужат его, настала плотью и обитала среди нас. И Бог показал, что когда Слово становится твоей плотью, твоим Рождеством, когда она становится внутри тебя самым главным, самым центральным, тогда все меняется, приходит благодать и правда от благодати в благодать, потому что через него пришла эта благодать. Вы здесь со мной? Что такое Рождество? Это когда Слово Божие становится моим Рождеством. Когда Слово рождается во мне. Вы знаете, очень часто Бог, помните Иисуса, Он когда говорил, что вышел сеять, и что делать? Сеять семя. И Он начал сеять. Это о чем? Это о Слове которое пришло во плоти. И он говорил, говорил им очень мудрые Божьи вещи, то, как надо относиться. Он говорит, наполняйтесь, любите, любите Бога, любите людей, и тогда тьма не сможет тебя объять. В этой сложной ситуации, в это время войны, что меня спасет? Любовь. Любовь Божия меня спасет что в моих темных обстоятельствах может помочь мне. Любовь поможет мне. Тебе непонятно, как это можно, но я тебе хочу сказать, пусть ты будь, применяй эти вещи. Почему? Потому что слово падало в разную почву. Вы помните, Слово падало в разную почву, и разная почва по-разному произвращала. Где-то оно сразу вороны прилетали и забирали. Где-то оно чуть-чуть сходило и потом угасало. Где-то черни были суета, где-то были плоды. Бог говорит, сегодня Рождество – это Слово, которое живет внутри тебя. Слово стало плотью. Когда? Не только тогда. Это сегодня Рождество. Сегодня это Рождество, оно для меня – это Его Слово. И каждый раз, когда я читаю Евангелие, когда я читаю Слово Божие, вы знаете, я погружаюсь в Рождество. И оно становится плотью, как Слово Божье становится плотью. И Он показал, как оно становилось плотью. Вы знаете, что первое время, когда родился Иисус, ему нужна была защита. Он был маленький Иисус, ребенок, но небеса заботились о том, чтобы он ушел с того города, с Вифлеема, не был там, чтобы они ушли в Египет. Вы помните, когда, когда ангел, когда Иосиф узнал, что Мария беременна, вы помните, он себе как человек начал думать, ну я же не такой злой, чтобы ее посрамить. С миром отпущу, пусть идет где-то там, погуляет там где-то вдалеко, родит, потом придет, и меньше вопросов, какие у него свой план был. Но у Бога был другой план. И он ему говорит, прими ее, не бойся. Это дитя Божие, она рождена от Духа Святого. Вы знаете, в Англии было раз такие дебаты прямо в парламенте. Они обсуждали этот вопрос, ну, зачатие беспорочного зачатия. Представляете, даже вот в парламенте они обсуждали эти темы. Я верю, что наступит время в нашем парламенте будут обсуждать какие-то библейские истины, которые должны стать частью нашего государства. Потому что без него мы не будем иметь жизни, мы не будем иметь надежды. Он только одна наша надежда. И пусть Бог просто делает эти неимоверные вещи. И они обсуждали, знаете, какие дебаты. И вышел, я не помню уже точно этого э, человека, который отстаивал. Он вышел с газетой, знаете. И он говорит, знаете, мы обсуждаем. И начали, говорит, это не может произойти. Как это может? Ну, как бы это невозможно. И он говорит, смотрите, мы обсуждаем не те вещи. И он открывает газету и говорит, смотрите, вот статья. Автомобиль упал с 20 метровой высоты, когда ехал по скалистой местности, там и перевернулся, упал. Машина разбилась в дрободан, вообще-то. Ну, человек, который там был, у него не было ни одной садины. И когда он вылез оттуда с машины, он встал и ходил своими ногами. И он говорит, теоретически может такое произойти. Они говорят, нет, ну, такого быть не может. Но это факт, вот это произошло. И он говорит, смотрите, мы, мы, мы не должны изучать это как научно. Мы должны это принять как исторически, как это уже произошло просто. Ну, мы же принимаем, что он выжил. и говорит, ну да, выжил. Ну, когда родился а Девы Марии, не, ну это как-то не это. Слушайте, Бог пришел во плоти. Бог пришел во плоти. И вы знаете, Мария приняла Слово от Бога. Она приняла, поняла. благословенно ты среди жен, да. Вот примешь от Духа Слава, зачнешь и родишься, и назовешь его имя Эммануил, да. И она как бы все поняла, говорит, ну, конечно, это же проще пареная. Вообще непонятно. Вы знаете, но на то время она сказала простые слова. Да будет мне по слову Твоему. Слушай, я хочу тебе сказать, брат и сестра, когда ты читаешь Слово Божие и читаешь какие-то пророчества, и ты просто ну, не понимаешь, как это такое может произойти. Исцеление, освобождение, восстановление. Скажи, да будет мне по слову твоему. Не, не пытайся ну, научно как-то подтвердить эти вещи. Почему? Потому что слово, которое приняла Мария, оно стало плодом в ее чреве. И это слово, которое ты примешь от Бога, я хочу тебе сказать, то обетование, которое ты принимаешь от Бога, Бог будет защищать это слово, Он будет охранять это слово. Как Он явился к Иосифу и сказал, не выгоняй ее. Почему? Потому что там Слово Божие, там Дитё Божие, которое стало плотью. Вы понимаете, о чем я говорю? Ангелы, будет Бог посылать ангелов, если ты примешь верою Слово, Он будет защищать что? То Слово, которому ты доверился или я доверился. Вот что значит настоящая вера. Вот что значит настоящее Рождество. Вы знаете, Бог пошлет Волховы придут к тебе, чтобы обеспечить тебя на всякий случай. Почему? Потому что Бог знает где. Это была делегация, которая, ну, была очень высокопоставливая. Скорее, эти муж мужики, Ирод, само слово Ирод, вам можно понять, да? Что он, дядя, был еще тот. Они, и Он их принял сразу, не то, что сказал, подождите, я как-то там занят сейчас, Он их принял, это, значит, это кортеж был хороший такой. Бог пошлет волхва в твою жизнь, если ты примешь слово от Него, если ты возьмешь слово от Него и скажешь, а там, я доверяю твоим словам, и все твои обетования, не дай аминь моей жизни. И если даже сегодня ты не видишь еще этого ну, младенца, который родился в тебе, пока ты еще не видишь волхвов, может быть, ты как Мария Иосиф, ты путешествуешь, и тебе еще и перепись назначили. А Бог уже делает какие-то раверансы. Это беременно ехать Бог знает куда. А Бог выводит с Вифлеема, потому что Вифлеем, он был под атакой потом а с Назарета совсем другую перепись там. Вы здесь со мной? Бог защищает. Потом приходят эти волхвы, приносят ладан, мирну, приносят золото. Зачем? Потому что потом ночью приходит ангел к Иосифу и говорит, встань, иди в Египет. Иосиф как-то легче было идти в Египет. Когда ладан был, золото было. Вы знаете, Бог как-то подкрепил его, уже доверять уже. Слушай, я хочу тебе сказать, что Бог будет подкреплять тебя. Бог будет подкреплять тебя в следующем году. Если ты доверишься Его Слову, слушай, Бог будет подкреплять тебя извне. Они не знали Волхвы, вообще не знали, но они пришли. Я знаю, будут люди в твоей жизни, которые будут приносить тебе что-то, чтобы подкрепить тебя, чтобы дать тебе силу даже уйти от каких-то обстоятельств. И непонятно было оставить ну, народ свой куда-то пойти. Я не знаю, но Бог делает такие рокировки. Вы знаете, когда мы доверяемся Богу, когда мы делаем шаги за Ним, Бог будет сопровождать нас. Аминь. Но тебе надо сохранить это слово. Тебе надо сохранить, как Иосиф и Мария сохранили. Или сохраняли Иисуса, когда он был младенцем. Они заботились о нем. Тебе надо что? Заботиться о слове, которое ты получаешь от Бога. Ты здесь Рождество. Это когда Слово Божие рождается в нашей, когда Слово стало плотью и обитало полное благодати. Аминь. Аминь. Давайте мы встанем на наши ноги. Знаете, Христос народился. Аминь. Аллилуйя! Мы в канун этого Рождества. Я хочу, чтобы мы помолились, чтобы то Слово, которое есть Слово, уже есть Слово. Оно есть, оно было, оно будет, и оно вне времени, оно никуда не денется. Это Слово, оно живое и действенное. И Бог хочет, чтобы ты сегодня принимал это Слово. Что тебе нужно? Тебе нужно заботиться об этом слове, чтобы ты не потерял эти обетования, чтобы ты не разуверился, не позволил обстоятельствам и погоням, когда были погони за Иисусом, да, Ирод гонялся, чтобы э, убить его. Да, первенцы, они были там, долгое время были, пока Ирод не поменялась власть, я не знаю, Слушайте, я верю, что Бог будет делать чудеса. Он тот же Бог, он тот же Бог. И все сотворено им и для него. Скажи, я сотворен для него. И я сотворен им. И он пропел мою жизнь. И это хорошая мелодия. И я не позволю никаким обстоятельствам и вызовам испортить эту мелодию моей жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Воздай славу Богу. Аллилуйя. И также я хотел сказать, может быть, кто-то сегодня в этом зале, можете присесть, может, кто-то в этом зале первый раз, он бы хотел просто покаяться молитвой покаяния. Вы знаете, мы все здесь какой-то момент слыша о том, что Иисус Христос, Он живой Бог. И Он живет в наших сердцах. Есть такие люди, которые хотели бы просто помолиться, молитвой покаяния, принять Иисуса Христа как Господа и Спасителя. Если вы здесь, в этом зале, помашите рукой. Аллилуйя. Слава Богу. Давайте мы встанем на наши ноги. Давайте мы помолимся. Можете оставаться на своих местах. Можете оставаться на своих местах. Давайте скажем простые слова. Отец Небесный, Я приходжу, я приходжу до Тебе во ім'я Ісуса Христа. І я вірю, що Ісус, Син Божий, який помер за мене, взяв на себе мої гріхи. І на третій день воскрес. І я прошу прости мої гріхи. Иисус Христос, Иисус Христос. Уведи, в уведи в мое сердце, будь моим Господом, будь моим Господом. И, спасителем. и Спасителем во имя Иисуса. Иисус. Аминь. Аминь. Давайте воздадим славу Богу.